Доброе утро, уважаемые радиослушатели, телезрители. Мы продолжаем путешествие по Невьянской азбуке. И сегодня у нас очень интересная тема, связанная с промыслами. Невьянск был не только металлургический заводской. В истории Невьянска бытовали знаменитые невьянские промыслы. Причем интересно, что более 60 промыслов. Но так получилось, что со временем многие из них канули в историю. На сегодняшний день один из промыслов продолжает существовать. Мы познакомимся с вами и узнаем, что это за промысел. Ну и, конечно, самый знаменитый невьянский промысел – это сундучный. А вот как происходило развитие промысла, что за изюминка была именно в невьянских сундуках, об этом мы с вами сейчас узнаем, познакомившись с экспозицией Невьянского историко-архитектурного музея. И расскажет нам об этом методист музея Тюкина Татьяна Валерьевна. Итак, я вас приглашаю на экспозицию. Если в XVIII веке Невьянск был известен в основном своим заводским производством, то в XIX Невьянский заводской поселок становится торговым центром. Так невьянцы занимаются и работой на заводе, и торговлей, и промыслами. С некоторыми промыслами, которые были известны в Невьянске, мы с вами уже познакомились. Но сегодня поговорим о промысле сундучном. Прежде он был неведом в этих краях. Существует легенда о том, что в конце XVII века, спасаясь от церковных гонений, на реку Нееву пришли из неведомых краев 6 раскольников. С собой они принесли большой разборный крест, старообрядческие иконы и книги. На горе срубили скит. Позже, когда в этом месте задымили домны Демидовского завода, эти края власти назовут раскольничьим гнездом. Но не о раскольниках разговор, а о том, в чем беженцы привозили свой нехитрый скарб в деревянных ящиках, обитых для прочности жестью, в сундуках. Горка невьянских сундуков стала настоящим символом и гордостью Невьянска. Ну а изготовить сундук, конечно, делом было непростым и очень хлопотным. Для начала мастера, как их называли деревянщики, ящичники, должны были изготовить основу для сундука – это деревянный ящик. Сундук делали из смолистого дерева, сосны или кедра, поскольку это прочная древесина и, кроме того, не пропускает влагу. Рассказывали, что раньше на ярмарке могли для сундука устраивать некое испытание. Сундук открывали, внутрь наливали ведро воды и смотрели. Если ни одна капелька не просочилась наружу, вот такой сундук действительно можно покупать, и он будет долгие годы верой и правдой служить хозяйке. Ну и, конечно же, сундуки невьянские, как мы можем обратить внимание, не просто изготовлены из дерева, они обиты полосками жести. Это и укрепляло сундук, и придавало ему особо привлекательный вид. И, разумеется, на жесть наносились различные узоры. Были разные способы нанесения узоров, и один из них назывался чеканка. Мастер брал металлические чеканы. Это особые палочки разных форм и размеров. Чекан он приставлял к полоске жести, сверху ударял молоточком, и на жести оставался отпечаток. Так наносили узор. Ну и, конечно, работа мастера-чеканщика была вовсе непростой, как это может показаться. Она требовала и крепкой руки, и хорошего зрения, и, наверное, художественного вкуса. Еще один способ, которым наносили рисунок на жесть, называется печатка. Поначалу наносили рисунки вручную, раствором серебра через трафарет. Но, конечно, работа эта достаточно трудоемкая. И тогда в Невьянске стали использовать вот такие деревянные валики. На каждом валике вырезан определенный рисунок. Лист жести покрывали олифой, окунали валик в краску, наносили, печатали рисунок, ну а затем, для того, чтобы рисунок зафиксировать, листы нагревали. Очень интересно, что в Невьянске использовали не только деревянные валики, но и валики, которые были изготовлены из чаги, нароста на стволе берез. Такие валики было удобно использовать, ведь они обладают пористой структурой, но они были очень хрупкими. И, конечно же, мастера-сундучники следили за ними, берегли, как зеницу ока. Сложно представить
Но уже во второй половине XIX века откупщики всего мира поражаются таланту и выдумке невьянских мастеров. Их фантазия действительно поражала. В мастерских изготавливали и сундуки под малахит, и под бронзу, обитые внутри дорогими тканями. Конечно, они стоили немалых денег. Особой, наверное, любовью, популярностью пользовались так называемые мороженые сундуки. А назывались они так потому, что узор на жести напоминал морозные узоры зимой на стекле. Легенда рассказывает, что мороженые сундуки появились в Невьянске благодаря известному человеку, купцу, золотопромышленнику Гавриле Ермолаевичу Подвинцеву. Якобы приятель Подвинцева, купец Перезолов, путешествовал как-то по Англии и увидел там жесть с необычной поверхностью, похожей на морозные узоры. Стал выпытывать у англичан, рассказать секрет. Конечно, что-то ему сказали, но многое от него сокрыли. Перезолов вернулся в Невьянск, обо всем рассказал своему приятелю Подвинцеву, и вот чудо, вскоре в Невьянске тоже стали изготавливать сундуки с необычным морозным узором. Еще один человек, который прославил сундучный промысел, это Александр Селянкин. В Невьянске до сих пор сохранился архитектурный ансамбль. Усадьба Селянкина, дом его кучера и, конечно, мастерская. Александра же Михайловича Селянкина невьянцы запомнили не только как владельца крупной мастерской, но и как хорошего отменного мастера. Рассказывали, что когда заказов было много, со своими работниками он сам трудился в мастерской по 8 часов на дню. А вот однажды в Невьянске под Рождество и вовсе произошла удивительная история. Александр Михайлович зашел в мастерскую к своим работникам с такими словами: «Что-то, братцы, нынче у вас холодно, надо бы подтопить». И бросил в печь долговую книгу. Каково же было удивление молодого работника, который только что в долг на деньги хозяина построил для себя дом. Селянкин же подытожил: «Славно нынче поработали, все долги ваши прощаю». Конечно же, работники относились к такому человеку, к своему хозяину с большим уважением и боялись его подвести. В конце XIX – начале XX веков невьянские сундуки можно было увидеть не только на местных ярмарках, но и на крупнейших российских, таких как Троицкая, Нижегородская ярмарки. Были известны невьянские сундучки в странах Азии, в Китае, в Индии. Покупали их, конечно же, очень охотно. И до сих пор в домах у некоторых невьянцев, конечно, сохранились тоже старые сундучки. Промысел сундучный был очень хорошо развит, но тем не менее в начале XX века зарождается мода на городскую мебель, комоды, шифонеры, шкафы. Они вытесняют сундуки. Но все же вплоть до революции 17 года в Невьянске действует еще 11 сундучных мастерских, то есть так просто сундучный промысел не сдается. В 1925 году была основана артель «Сундучник», и по-прежнему сундуки охотно покупают. Это было связано еще и с тем, что значительно снизился уровень жизни населения, в стране разруха, и, конечно, спрос на сундуки после гражданской войны снова возрос. В 1946 году была основана артель обоза «Сундучник», а спустя 10 лет на ее базе была создана Невьянская мебельная фабрика. И если в начале 50-х годов сундуки невьянские еще изготавливали, то уже после основания мебельной фабрики сундучный промысел, к сожалению, полностью ушел в прошлое. Безусловно, сундучный промысел был очень популярен в Невьянске, но есть еще одно дело, которое заслуживает нашего внимания. Это пимокатный промысел. Особенно развито было изготовление валенок. В конце XIX века одним из центров пимокатного дела на Урале становится Быньговский завод. И к этому времени в Быньгах порядка 20 пимокатных мастерских действуют. В них пимокаты изготавливают, конечно же, валенки, самую любимую народную зимнюю обувь. Но почему самую любимую? Потому что обувь эта изготавливалась и изготавливается из натуральных материалов,
Она спасет от зимней стужи даже в самый мороз, но кроме того, как говорят, и кровообращение улучшает, и от ревматизма помогает, и поэтому, конечно же, валенки и раньше, и сейчас пользуются большой популярностью. Изготовить валенки для пимаката было, конечно же, делом очень непростым. В качестве сырья использовали овечью шерсть. Для того, чтобы шерсть стала мягче, ее очищали, расчесывали, теребили. Затем очищенную шерсть раскладывали на куске холста. Послойно посыпали мукой, сбрызгивали водой для склеивания, накрывали еще одним куском холста, сворачивали в трубочку, а затем уже вручную мяли, катали. Полученную заготовку минут на 20-25 опускали в котел с кипящей водой. Таким образом шерсть парили. Затем доставали, расстилали на доске, обрабатывали вальком для того, чтобы лишняя влага ушла, а шерсть стала более плотной. И таким образом катали и парили шерсть поочередно 2-3 раза. Ну а затем полученную заготовку надевали уже на деревянную колодку, чтобы придать форму обуви. Обрабатывали, постукивали колотушкой, чтобы шерсть распределялась равномерно, а кроме того могли внутрь вбивать оправу и обрабатывать вот таким вальком с проволокой, чтобы шерсть опять же была более гладкой и ровной. Практически валенки уже готовы, осталось их просушить на печи, затем их обрабатывали пемзой, чтобы поверхность стала гладкой, ну а кроме того, если нужны были валенки белые, их натирали мелом, если черные, наоборот, чернили. Оставалось мастеру свои изделия продать. Продавали в торговых лавках и на ярмарках в ближайших городах, прежде всего в Невьянске и в Нижнем Тагиле. И, конечно, нужно подчеркнуть, что в отличие от сундучного, например, промысла, пимакатный имеет свое развитие до сих пор. И сейчас в Невьянске изготавливают замечательные валенки, так, как это делали пимакаты много-много лет назад. Итак, мы с вами узнали о промысле, который существует, живет. Наверное, это связано с нашими климатическими особенностями. Ну и заканчивая сегодня посещение Невьянска, все-таки интересно было бы, чтобы когда-нибудь восстановили еще один из интересных промыслов, он здесь тоже был развит, это каретный. Но это все зависит от любителей истории края. Сегодня я на этом с вами прощаюсь, до новых встреч!